последних событий. Хочется вспомнить поэтов, которые очень хорошо писали о Руси и оставили нам на память о ней чудесные стихи. Сергей Есенин. Запели тесанные дроги, бегут равнины и кусты. Опять часовни по дороге и поминальные кресты. Опять я тихой грустью болен от овсяного ветерка. И на звездку колоколен невольно крестится рука. О, Русь! Малиновое поле и синь, упавшая в реку. Люблю до радости и боли твою озерную тоску. Холодной скорби не измерить. Ты на туманном берегу. Но не любить тебя, не верить я научиться не могу. И не отдам я эти цепи. И не расстанусь с долгим сном, пока поют родные степи молитвословно. Ну и к теме нашей сегодняшней встречи, весна, я имею в виду, стихотворение Анны Игнатовой, апрельское. Чего ревешь? Я понимаю, плохо. Пришел апрель, весенняя беда. На вербах почки, птичья суматоха, и никуда не деться, никуда. Сменила в скверах белую лепнину набухшая водою акварель. Не спрятаться, стреляя солнцем в спину, как танк на город двинулся апрель. Всей тяжестью повис на хрупких ветках и грустно наступил на хрупкий лед. Цветочков первых желтые монетки тебе как будто нищий подает. От хохота его трясутся щеки. Как ты смешна с апрелями зови. На мокрых скулах черные потеки. Сдержись, затихарись, переживи. Надень наряд, достойный пустомели, и улыбнись. Ну, сделай вид хотя бы. Я понимаю. Тяжело в апреле. Ну, не реви. Идет еще октябрь. Ну и нечто тоже относящееся к весне. Ну, может быть, больше к любви. Хотя тоже весна. Евгений Пальцев. Ода каблуку. Саша, позвони, я тут вижу. Есть много тайн в пространствах и веках, от черных дыр до саркофагов Нила. Но для меня всегда загадкой было, как женщина идет на каблуках. И дело не в размере каблука. Ее стопы, тугая амплитуда, сравнимая с изгибом лепестка спины кошачьей. Тонкая изгиб реки. Лесной, внезапный звук. Изогнутый клинок большой бузука. Куда еще кривая доведет? Мне слов не хватит. Я, увы, не крут. Где вы, Уитмен, Пастернак и Рильке? О, почему вы не воспели шпильки, оставив мне сей непосильный трот? Вот всех изобретений голова,
Не то, что лазер или колесо там. Каблук возносит женщину высотам страсти. Стиля озорства. Но мне философизмы не близки. Мне разум сын и достоверность дочери. Пока мужчины коренились в почве, их женщины взлетели на носки. Иди, встречай божественный четверг. Беги сквозь дождь и прочие осадки. И если сердце устремилось в пятки, то каблуки взметнут его наверх. А я, напрягши зрение и слух, иду за нею полный комплиментов. Два раза по 12 сантиметров. Скажи, как захватило дух.